Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Камин Дом. Меня зовут Масис, и я ведущий этого канала. Мы находимся в Тверской области. Будем делать обзор на современный камин от испанского производителя Рокал. В сегодняшнем обзоре будет камин Рокал Овал или Овал. Говорить о том, насколько испанцы, в частности дизайнеры компании Рокал, тщательно прорабатывают каждый штрих в своем камине, я думаю, не стоит. Традиционно большую часть ассортимента испанцы предусматривают для крепления на стену в подвешенном состоянии. Аналогично и Рокал Овал предусмотрен для установки на стену, но есть возможность установить данный камин без крепления, докупив основание, и легким действием пристенный камин превращается в островной. Что касается Рокала, то на примере абсолютно любой модели можно смело судить о всем бренде в целом. Поэтому много говорить не буду, уступаем место нашим монтажникам, а после насладимся красотой камина. Итак, друзья, камин установлен, давайте приступать к описанию. Высота камина 2846 мм, ширина 550 мм, глубина 425 мм, диаметр дымохода 150 мм, вес устройства 112 кг, номинальная мощность 8,4 кВт, гарантия на камин 5 лет. Камин также оснащен патрубком притока воздуха извне. Он находится на задней части корпуса камина снизу. Помимо всего этого, я не озвучил КПД камина, потому что хотел обратить ваше внимание на эту цифру. КПД камина Рокал Овал составляет 91,5%. Это, только вдумайтесь, это колоссальная цифра. Далеко не все отопительные котлы способны выдавать такое КПД. А теперь давайте сразу приступим к визуальному осмотру и немедля разожжем камин. Первое, на что хотел обратить внимание, все-таки камин Рокал выполняется в стиле хай-тек, поэтому он вписывается круто в современные интерьеры, в интерьеры лофт, и, как вы видите, вот даже в данном интерьере он потрясающе вписался. Ключевой особенностью компании Рокал это большое обзорное стекло. Здесь в данном случае это овальной формы. Давайте заглянем в топочную камеру. Топочная камера футирована вермикулитом, оснащена чугунным колосником, имеет небольшой зольный ящик, поскольку камин все-таки, обращу ваше внимание, он не колосникового типа горения, но оснащен колосником. Здесь подача основная воздуха будет подаваться сверху и задних стенок. Поэтому имейте в виду, с виду он колосниковый, но на самом деле будет подовый. Из подачи воздуха также вы можете обратить внимание, у нас сверху есть направляющая для обдува стекла. Позже мы сможем убедиться, насколько хорошо справляется опция «Чистое стекло» с данной задачей. Прочный, толстый уплотнительный шнур, который обеспечивает герметичность при закрывании. Ручка силиконовая, поэтому она должна будет нагреваться, но не так сильно, как металлическая. Смотрим дальше. У нас всего из управления имеется две регулировки. Одна отвечает за подачу воздуха на горение основную, и вторая это длительное горение и опция «Чистое стекло». Убедиться в том, как они классно и красиво манипулируют пламенем, мы сможем чуть позже, буквально сейчас. Самая главная особенность компании Рокал, то что они очень большое внимание уделяют комплектации камина. Давайте вот перечислим, что в комплекте с камином у нас приехало. Значит, сам камин, стартовая труба. Помимо всего этого у нас идет уже готовый патрубок притока воздуха извне, который можно будет закрепить, если нам нужно будет. Далее,
В комплекте идет специальное волокно. Ну, вы, наверное, видели такие полотна для того, чтобы протирать стекла очков. Рокал позаботился и об этом тоже. Именно этой тряпочкой вы можете нежно протереть свое стекло от пыли, от небольшой какой-нибудь грязи, которую можно будет с легкостью оттереть. Далее. Рокал обязательно в комплекте со своими каминами ставит баллончик краски. Это прям спасение для монтажников и для пользователей, потому что в процессе как установки, так и эксплуатации у вас могут возникнуть где-то царапки, сколы. Тот же самый вермикулит, который находится в топочной камере, он крашеный в черный цвет. Вы сами знаете, вермикулит имеет такую структуру, которая может с легких точечных ударов осыпаться. Поэтому это незаменимая штука, чтобы держать камин всегда в красивом, безупречном состоянии. Двигаемся дальше. В комплекте, как обычно, есть специальная ручка для управления камином, когда он нагрелся. Именно те самые регулировки, которые есть ею, чтобы можно было манипулировать и управлять, точно так же выдвигать зольный ящик и открывать дверцу, но уже другим инструментом. Очень классный, качественный инструмент. На всех элементах продукта есть фирменная гравировка. Ну и, конечно же, идем к вишенке на торте. Это крутейшая термоперчатка. Можно сказать, что она даже чуть ли не для сварки. Просто офигенная, удобная рукавичка. Ну ладно, двигаемся дальше. Во-первых, она абсолютно безопасная, поэтому каким бы горячим ни был камин, мы с легкостью можем подобраться, открыть дверцу, закинуть дров, закрыть дверцу и убрать рукавичку на место. В общем, огромный плюс. И огромный плюс к бренду Рокал тем, что они просто тщательно подходят к комплектации продукта. В общем, из всех плюшек это все. Ну и, конечно же, стандартное по умолчанию это руководство по эксплуатации, инструкция, гарантийный талон и так далее. Это, собственно говоря, вся комплектация камина. Как вы видите, данный камин установлен у нас на основание. Основание является дополнительной опцией. Если при желании у вас нет возможности закрепить камин к стене, как в данном у нас объекте, то мы используем основание для того, чтобы его установить островным образом. Тем не менее, он не теряет своей красоты и всей грациозности. А у нас, друзья, как раз камин уже разгорелся, пик почти что прошел. Давайте смотреть, как работает каждая регулировка, как меняется красота картинки. На самом деле наша основная задача, наша цель — попытаться передать вам всю красоту через объектив данной камеры. Итак, у нас имеется две регулировки на задней части корпуса камина. Первая, основная, отвечающая за подачу воздуха на горение, основное, мы ее всегда должны перекрывать. И вторая регулировка отвечает за подачу воздуха на вторичный дождик, на опцию чистое стекло. Иными словами, закрыв ее, мы получим красивую картинку А, и второе — высокое КПД и длительное горение. Давайте закрывать, смотреть, что произойдет. Я постепенно это сделаю, а вы смотрите в топочную камеру. Пламя моментально снизило интенсивность. Если я сейчас закрою до конца, мы сможем увидеть тот самый эффект, который мы больше всего хотим и ожидаем. Когда вихри пламени почти погасли, и они будут образовываться в верхней части топочной камеры, образовывая эффект северного сияния. Это просто красиво, этим можно наслаждаться долго. А вот так быстро реагирует регулировка, если открыть подачу воздуха. Камин своей регулировкой показывает свою супергерметичность и, конечно же, технологичность этих регулировок. Рокал все-таки заморочился настолько, что подача воздуха на горение, здесь можно сказать по-другому, реализовано сложное техническое исполнение вот этих воздушных потоков. Сам я, конечно, не знаю прям, как это в реальности работает, но мы можем оценивать просто красотой. Понимаем, что это очень сложно, это очень круто, и это то, чего хочет любой потребитель от своего камина.
Итак, друзья, мы немножко поиграли с регулировками и, собственно говоря, я сам лично научился ловить тот момент, когда мы достигаем максимальную красоту горения. Тот самый эффект северного сияния, о котором все говорят, но мало кто видел вживую или получал эту картинку. Премиальные камины, такие как Рокал, способны достичь такой красоты и филигранному управлению пламенем. Сейчас я переведу, и вы обратите внимание, как пламя с дров переместится в верхнюю часть топочной камеры, и у нас будут образовываться вихри над направляющей опцией чистого стекла. Дрова полностью затухли, горение там практически не проходит, и все газы, которые догорают, они достигают области верхней части топочной камеры. За счет вторичного дожига дополнительной порции кислорода газы догорают. Именно в этом положении мы достигаем самое высокое КПД, когда закрыты обе задвижки. Здесь просто в топочную камеру примерно можно загрузить 2 килограмма дров. Это средний расход при номинальном горении, то есть 2 килограмма дров в час. При этом выделяется где-то тепловая мощность объемом 8-8,5 киловатт. То есть нам этой мощности, выделяемой при таком горении, хватит, чтобы протопить 85-80 квадратов помещения, при условии, что у нас дом достаточно хорошо утеплен, теплопотери минимальны, согласно ГОСТам и строительным нормам. Итак, друзья, мы только что, как только не играли с режимами подачи воздуха на данном камине, можете заметить, опция «Чистое стекло» справилась со своей задачей на хорошо, можно сказать, что на отлично. Вы можете заметить, вот в этих областях это, можно сказать, что уязвимое место, куда у нас отсечка воздуха не поступает, поэтому здесь слегка появились следы сажи. Но это ничего страшного. Основной обзор у нас основному обзору никак не мешает, но в дальнейшем, через некоторое время эксплуатации, вам все равно нужно будет обслужить это стекло. Это, наверное, необходимость абсолютно любого камина, будь то он дешевый или абсолютно заоблачной цены. Камин Рокал сложно сравнить с каким-либо другим производителем. Даже любой европейский производитель не сможет с ним потягаться своими показателями или что-то сопоставить. Нет, конечно, если постараться, можно найти какой-то продукт, который будет с ним чем-то похож, но я к тому, что у Рокала одни преимущества, и из недостатков, наверное, только один. Это, пожалуй, цена. Цена, к сожалению, она зависит у нас в России от курса валют, точнее евро, поэтому ценник, он и без того постоянно скачет, но многие жалуются, что он очень дорогой. Но давайте подумаем, что вы получаете за эту цену. Первое – это красивый современный дизайн в стиле хай-тек. Второе – это высочайшее КПД – 91,5%. Третье – это высокий срок гарантии, целых 5 лет. Никто в Европе не даст вам такой срок гарантии. Нет, конечно, можно поискать, найти кого-то, но в основном даже в России и за рубежом дают в среднем 2-3 года, не более. 5 лет – это показатель о том, что они уверены в своем продукте, они знают, что продают, и ни капли не переживают за то, что с ним что-то может случиться. Четвертое – это комплектация. Комплектность камина Рокал. Вот состав, мы с вами ранее посмотрели, что туда входит. Я еще ни у кого из производителей западных, российских не видел такой состав мелочей. Казалось бы, вроде незначительная мелочь, волокно для того, чтобы протереть стекла от разводов, от следов рук, от пыли. Но это такая забота о потребителе, что мы просто остаемся в восторге даже от такой мелочи. Причем каждая деталь, которую они закладывают в комплектацию своего камина, она либо сделана хорошо, либо они ее не будут никогда туда закладывать. Тот же самый патрубок притока извне, баллончик родной, оригинальной, импортной краски, рукавичка, которая всем рукавичкам рознь. В общем, я, конечно, могу сейчас долго восхищаться всем, что есть в Рокале, но я вам честно скажу, что это не целенаправленная реклама, это факты, с которыми мы должны мириться, и я думаю, что вы с этими со мной будете полностью согласны. Можно найти, конечно, похожий продукт. Если вы найдете, кстати, напишите мне в комментариях. Мне будет интересно посмотреть, что вы считаете камином, который в одном классе по всем своим параметрам, характеристикам, особенностям подходит и сопоставляется с компанией Рокал. Наша основная цель
в сегодняшнем обзоре была передать всю красоту горения камина Рокал на примере данной модели Рокал Овал. И я считаю, что с этой задачей мы справились в полном объеме. А на этом, друзья, наш обзор подошел к концу. Если у вас остались вопросы, пишите их в комментариях, мы обязательно на них ответим. А также не забывайте подписываться на наш канал, ставите лайки, жмите на колокольчик, чтобы не пропустить следующие выпуски. Ну а я с вами прощаюсь. Канал Каминдом. Каминдом. Здесь говорят правду о каминах.